Привет, девочки. Иду, смеюсь. Риска сидит возле своей тарелки. Сидит и смотрит на нее. Она пустая. Хотя она уже сегодня 3 раза поела. У меня как-то спросили: Оксан, сколько Риска ест в день пакетиков? В среднем 1. Может и 3, может и 2. А то бывает даже и 1 не съест. На нее как находит. Бывает прям просит, я говорю, ты же недавно ела. Поэтому не могу сказать. Но в среднем 1. Еще у нее сухой корм лежит, поэтому это... Ой, первая суббота, сегодня суббота, 5 число. Кстати, у меня отчима день рождения, надо позвонить, поздравить. Все, вчера еще думала, говорю, какое число, потому что надо не забыть. Первая суббота, когда не надо никуда торопиться. Все так размеренно идет, все хорошо, Леша занимается своими делами, дети поели, я еще, правда, не ела. Ели бутерброды горячие из микроволновки. Ну, я там что-то делаю. Сегодня, знаете что, Арсений в школу не пошел. Наверное, около 7 утра девчонки прибегает к нам в спальню и лающий кашель. Прям такой, прямо лает. Леша аж испугался, говорит, что это? Ну, он же спал, ну, как бы и я спала, но я говорю, кашель. Я быстрее подскочила. Было такое у него уже как-то. И знаете, что я дала? Я нашла свой блокнот, где я записывала, мне врач как-то говорила, что в первую очередь надо дать половинку супрастина и половинку ношпы. 2-3 дня так, утром и вечером, на ночь. Если не поможет, тогда там дышать, по-моему. Ну, я уже не вникала, что там дальше. Ну, дальше у меня написано. Слушайте, дала ему половинку, говорю, постой, чтобы оно ниже опустилось. Я не люблю, конечно, вот это все дело давать на голодный желудок. Ну, а что делать? Он кашляет и кашляет. Вот, дала минут, наверное, 15. Вот он походил, посидел. Я говорю, иди ложись. И все прошло. В каком плане прошло? Он еще лежал, немножко кашлял, потом затих. И вот сейчас вообще не кашляет. Но вот сейчас с Федей они что-то смеялись, там хрипы какие-то, ну, вот такое рычание внутри. Ну, я 1 раз только давала, поэтому посмотрим. Непонятно почему. Но вчера у Феди вечером такое вялое состояние было, он плохо поужинал. Мерили температуру. Лёш, 36,9, да? Нет, 37,3 ты говоришь. 37,2 была. Вот. Он сходил, мыться вроде, я говорю, мыться не надо, просто сходил, ну, гигиенические процедуры сделал, лег спать, я ночью подходила, трогала его, ну, все нормально. И сегодня как бы бодрячком, все хорошо, не горячий, ничего. Не знаю, что это. Но, опять же, вчера с Колей созванивалась, Коля говорит, заболела температура, но он вроде бы как и заболевал, но, в общем, вчера с работы ушел и сидел дома с температурой, и нос заложен вообще прямо с этими, ну, может быть, инфекция, да, ну, не исключено, с одной стороны, а с другой стороны, вполне возможно. Ну, знаете, подцепить можно где угодно. У меня сейчас много знакомых болеет. Я говорю, конечно, не хочется, но куда от этого деваться? Никуда. Так, я лицо побрызгала, голову помыла. Знаете, что сейчас сделаю? Мне говорили, Оксана, не надо показывать свои утренние процедуры. Что хочу, то и показываю, девочки. Я же вам не говорю, не надо писать всякую разную ерунду, которую вы пишете. Что у вас в голове, особенно у некоторых особей, у некоторых особ, что у вас в голове, когда вы мне пишете, по поводу того, что ради просмотров, что-то тут насчет кухни. Девочки, что? Вы что? Ну, я, вообще не понимаю. От чего вы отталкиваетесь? Что насчет просмотров? Ай, все так же, все так же. И, не дай бог такого мебельщика, наткнуться на такого мебельщика, который себе с кухню не может спроектировать. Я ее спроектировала, девочки. И причем я даже вам больше скажу, что я его достала с размерами фасадов. Вот, к примеру, шкаф-подмойка у нас на 600. Там фасад идет размером 596. А наверху мне не нужен был 596. Мне нужен был 533,3. Я ему прямо 1000 раз говорила, мне не надо по-другому, мне надо вот тютелька в тютельку вот так. И он есть дизайн-проект, он от руки нарисован, с ним ко мне приехал, и я его подписывала. Он у него. У меня была фотография, ну, я чистила телефон, девочки, фотографию я удалила. Ну, это ничего страшного. Короче, суть в чем, что, вот смотрите, столешница 2,5 метра должна быть. Он не учел кромку, он ее обрезал, ну, заказал размер, там столешница получилась на 4 миллиметра больше, 2,540. Уже 4 миллиметра. И не вписался, короче, с этим, с пеналом.
в размер пенала, потому что там как раз было 4 сантиметра, можно было гулять. Девочки, человек занимается профессионально. Давно. Мне постоянно об этом говорил. Ну и сам же ошибся в размерах. А фасады менять не хочет. Ну, как бы и я как бы не хочу особо, чтобы он их менял, потому что я боюсь, что под цвет не подойдут. Мы с ним попрощались. Как попрощались, расскажу в понедельник. Ну, я так думаю, что попрощались, я ему написала все, что я думаю. Я покажу, что написала. Вот. Человек молчит сейчас второй день. Я вчера написала это. Ну, я приняла решение. Вот, для себя. И, но, опять же, может быть, он там что-то будет думать, как-то переигрывать. Он вроде бы как сказал, что он в Москву уехал. Это он Лёше сказал, что до понедельника. Но на самом деле, хотя до этого позвонил и спросил, когда вы будете ставить розетку. Лёша говорит, сегодня. Он говорит, я приеду, поставлю вытяжку. А ВОЗ и ныне там, вытяжки нет. И он сказал, что он поехал в Москву. На самом деле, он сказал, я при любом удобном случае я езжу на рыбалку. Я предполагаю, что он на рыбалке. Поэтому я вчера написала, и он прочитал, да. И думаю, что неоднократно читал, потому что я не хотела ему звонить по этому поводу, чтобы он мне лишних вопросов не задавал. Я все четко написала по всем позициям. Ну, что я хотела написать. Лишнего ничего не писала. Поэтому, говорю, до понедельника подождем, что там и как, девочки. А я мебельщик, нормальный мебельщик. Во-первых, я работала на модульных кухнях, которые готовые, фабричные. И что-то по спецзаказу делала, чтобы удешевить. Вот, что-то мы делали людям по индивидуальному размеру полностью кухню. Но это в зависимости от цвета пленки, да. Я впихивала невпихуемое. Здесь то, что я хотела, то я и получила. Но это его работа, то, что он накосячил. Еще раз повторюсь, фасады делал не он, корпуса пилил не он. С размером он ошибся. Смотрите, тоже вы мне говорите. Размеры я подписала. Но что я должна была контролировать? Он человек, я плачу деньги, да, и заказываю кухню по индивидуальному размеру. В этом я не сильна, потому что я не по индивидуальному размеру работала. Я из готовых модулей подбирала. Если где-то что-то оставалось, тогда, соответственно, там замерялось и готовился модуль непосредственно на заказ. Вы мне пишете, просмотры, подписчики не подписываются. Бред какой-то. Это к чему вообще? Покажи, Оксан, кухню. Я могу показать кухню, но она, вот не висят фасады над вытяжкой, потому что мы готовим, вытяжка-то не висит. Если мне Леша сегодня вечером сделает, я вам завтра покажу. Вот, кухню. Просто покажу эту картинку, что получилось. Мне она очень нравится, и она останется у меня. Вот, короче, ладно. Знаете, что хочу сейчас сделать? Вот эти вот патчи. Я уже один раз делала, Наташа, спасибо, дорогая. Причем делала, знаете, как, как называется? Ну, пользовалась один раз. Брови мне надо покрасить еще, потому что вот они. Ложечкой надо брать, но сейчас я вам не покажу тогда, если ложечкой возьму. Вот они вот такие вот золотые. Вот. Не знаю, как пахнут, возможно, не пахнут. Мне кажется, вообще никак не пахнут, потому что другие, их надо вот этой стороной тонкой сюда. Но мне не понравилось, я делаю вот так. Понюхать? Сейчас. Вот, я делаю вот так, они холодненькие, из холодильника. Золотые, на, понюхай. Чем пахнут? Хоть чем-нибудь пахнут? Мама, похоже на этот слайм, который ты соседи покупала. Ты все время про слайм. Как что-то золотое видишь, все время про слайм говорит. Вот, а вот эти вот кончики мне, получается, в глаз тыкали. Ну и как-то мне хочется вот эту площадь больше увлажнить. И они съезжают. Лучше немножечко посидеть, прилечь, не знаю. Вот. Сейчас сделаю себе кофе и тоже горячий бутерброд. Перекушу. У меня там бульончик варится из 2 бедрышек. Из свежей капусты сварю такие легенькие щи. Вот. И пообедаем тоже. Ой. Девочки, а вы злые. Вот что я вам хочу сказать. Очень злые. Не понимаю, почему. У меня злости нет, блин. Я не понимаю, почему вы злые. На меня злые. Вообще. Ты вчера еще отвечал на комментарии, сегодня такая решила зайти. Смотрю, вот примерно одно и то же, даже не стала читать. Один комментарий прочитала, ниже начала второй и ушла. Ну, как бы, меня это не трогает абсолютно. Просто сколько людей, столько мнений. Но, блин, такой бред пишет вообще. Все. Вот, и вот этот вот, знаете что? Сейчас закрою баночку. Как его называют? Волос это... Что это было?
непонятно. Волосы. Для тонких сыворотка. Заполнитель заполняет волосы. Слушайте, я даже пенкой не пользуюсь, ничем не пользуюсь. Я могу не сушить, они как-то форму держат сами. Они толще становятся. И не такие вот пушистые, да. Я вот так вот просто их наношу. Если я феном посушу, ну, держится. И после шапки держится даже, ну, вот этот первый день. А второй день понятно, что нет. Объем какой-то. Пойду я. Кстати, мы вчера вечером заехали в Икею. Мы поехали за детьми. В Икею заехали, у меня же заказ пришел, я вам сейчас покажу. Хорошо, что я нож заказала. Я заказала в Икее нож. Отзывы я не читала, там просто написано бестселлер. Ну, думаю, блин, я не разбираюсь в этих ножах, и точить сильно часто не хочется. А там написано было, что не требует частого точения. Скажите, можно его заточки? Можно его мыть посудомойки или нет? Вчера орехи грецкие Арсений ковырял моим керамическим белым ножом. Все, девочки? Вот так он. Кстати, мусор здесь стоит, надо будет сейчас его тоже, я забыла его положить. В раковине лежит. Как мне раковина нравится, девчонки. Короче, мне все нравится. Но когда внутренность не нравится, хотя я кухней уже начала немножко пользоваться. Вот. Все поправимо, девочки, все поправимо. А еще за ту сумму, которая ему осталась должна, это, блин, еще поправимее. Я говорю, я вам все расскажу. Я ничего, никакую интригу не держу. Просто мне нужно понять, будет он опять со мной связываться, что-то там обещать, или какого-то человека профессионального приведет. Но мне это не нужно, абсолютно уже все. Я гораздо дешевле все это сделаю сама. Вот. А на что-то, может быть, и закрою глаза, может быть, я и оставлю. Ну, кухня мне очень нравится. Девчонки, я вам клянусь, что она мне очень нравится, поэтому я не хочу ее отдавать. Я боюсь, что из-за фасадов, вот кто-то мне написал, и соседка посоветовала, так я у соседки увидела качество фасадов. В том-то все и дело, что я, ну, из-за чего я заказывала. А у Иры, кстати, кухня стоила 88 тысяч 28 января. Он ставил ей. Ну, тоже вам, кстати, переписку, мы вчера голосовыми с ней переписывались. Вот я говорю, в понедельник, дабы не забыть мне, что она сказала по этому поводу. Если бы, конечно, я знала... Хотя, с другой стороны, девочки, знала, не знала. Ну, здесь я конкретно говорила то, что мне надо. У меня очень простая кухня. Очень простая, понимаете? Внутри. У меня нет в навесных шкафах выдвижных ящиков. Ну, блин, понятно, да? Поэтому там ничего сложного. Я не знаю, как можно было так напортачить вообще. Бедная моя малышка многострадальная. Ну, пока еще немного страдальная, но ей еще придется немножечко пострадать. И все будет хорошо. Я ее буду очень тепло любить. Да, блин, что у меня здесь? Я не вижу в телефон всяких нюансов. Ладно, брови тоже надо покрасить, потому что я прям бледная, как поганка, а потому что без бровей. Я тоже на себя смотрю, мне пишут, Оксана, ты так изменилась за этот день, потому что у меня брови облезли. Ну, как бы я не накрашена, ресницы не накрашены, брови тоже. Вот. Все, ладно, девочки, абстрагируемся от кухни. Сейчас я приведу себя в более-менее божеский вид и встретимся с вами. Что, сидишь? Хорошо сидишь, да? Это вот здесь у меня торшер стоит. И я здесь... А вот Икея, кстати. Терочка, видите, терочка, девочки. Сейчас я старую свою терку сразу в мусорку выброшу. Сидит. И Леша тут занимается своими делами. Там с кухни, розетки, туда-сюда. Вот до этого же мы не делали. Даже ручки еще не стоят. Прилегла. Мама, Ау. а какой ты цвет хочешь? Лавандовый и голубой? Голубой. А ты, наверное, больше оранжевый любишь. Выберу Что это такое? Это оранжевый. Весь. Это коричневый. О, Господи. Федь, я боюсь, что сейчас что-то упадет. И это зеленый. Вот это голубой, да? Ясно. На, я... Другой. У меня там бульон надо. Девочки, у меня здесь творческий процесс. Леша, ну, делает розетку там наверху. Слушайте, это я просто пока не забыла. Могу забыть, потому что я, видите, уже распаковала его. И, кстати, терку. Классная терка. Она устойчивая, во-первых. И металл у нее крепкий. Сейчас прям свою выброшу. Нож уже, который керамический, я выбросила. Удобно держать. И я сейчас вот картошку резала, да? А сейчас, получается, капусту, девочки. Она прямо так... Ну, понятно, что я одной рукой. Я не могу здесь штатив поставить, потому что Леша рядом на табуретке стоит. Такой классный, девочки, могу порекомендовать. Только единственное, напишите мне, пожалуйста, насчет, можно ли его мыть в посудомойке и часто ли его нужно будет точить. Вот у меня фаберликовский нож.
его не очень удобно держать. И мне кажется, у него толщина металла толще, и за счет этого он тяжелее режет. И подлиннее. Вот этот вот вообще прям, вот, девчонки, кто тоже в выборе ножа, вот честно. Я говорю, отзывы вообще нигде никогда не читаю, потому что что-то кто-то пишет просто так хорошие, кто-то плохие, кто-то за деньги. Ну, я не ведусь на это. Ну, раз бестселлер, и Икея все-таки, я раньше скептически к ней относилась, делает, ну, на самом деле, для людей. Если что-то выводит из ассортимента, ну, если что плохо идет. Но, с другой стороны, девочки, мне непонятно, почему хорошие вещи из ассортимента выводят. У меня композиция моя. Яблоки помыла, они у меня сейчас вот высохли на полотенчике. И надо убрать. Пока так. Так, что еще хотела сказать. Хочу измельчитель, девчонки, очень хочу. Вот это вот в раковину все измельчилось бы. И не надо сейчас это все собирать и в мусорку. Хотя я в дуршлаг раньше чистила. Дуршлаг. Я знаю. Вот, раньше чистила в него. Но мне больше вот так нравится. И, кстати, да, я этикетку-то, эту наклейку не отодрала. Ну, простите, не эстетический вид, но зато, наверное, сейчас я ее деру, видите, мойка вот такая, потом не спрашивайте, девочки, как она называется, потому что я не вспомню. Не, Милана помню, но, ну, наверное, Профлайн помню. Нержавеющая сталь, устойчивость к царапинам, улучшенная шумоизоляция, вода, жира, грязи, отталкивающее ПВД покрытие. Я почему так читаю, потому что темно здесь. И получается как-то так. Это все открыто. Ну, вот как-то так оно у меня сейчас и находится. Я суп варю вот на маленькой конфорке, потому что вытяжки-то здесь так и нет. И получается, что, ну, лучше вот здесь вот. А так долго закипает. Вот удобнее, конечно, вот чтобы вот здесь. Здесь быстро закипает. Здесь вот, ну, на всю стоит. Ну, как бы это на всю считается. Но долго. Вот я картошку с этим бросила, с капустой. Вот жду. Долговато, скажем так. Потому что я привыкла на больше готовить. Ну, а потом уже можно на меньшую переставить. Ну, как-то так. Очень нравится мне белая поверхность. В том плане, что, ну, ничего не видно. Даже вот тут вот разводы. Ну, и, конечно, если освещение, там подсветку включить будет. Но там разводы, но, девочки, не видно их. Я потому что здесь что-то вчера сделала, вытерла. Это сейчас, ну, от картошки вода. Очень даже хорошо. И у меня вот эта вот солянка, ну это молочник. Видите, как мне подходит под стулья? У меня здесь всегда соль. Ой, как она мне нравится. Я вот ее из посудомойки достала, как раз соль закончилась. Так-то вот вроде досыпаешь, когда чуть-чуть остается, когда уже здесь... Я прям высыпала соль, там остатки. И помыла вчера, такая хорошенькая. И на столе творческий беспорядок. Понимаете? Хочу вот это сейчас в комод убрать. Ну вот из этого контейнера, чтобы не переставлять постоянно, не перекладывать. Вот это вот тоже. Прям в комод и в комоде целый ящик выделить лекарством, чтобы не таскать. И удобно будет. А там лампочка перегорела, мне так кажется. Пойду посмотрю. Да, не горит лампочка. То есть вот это вот горит, а это от нее же не горит лампочка. А эти лампочки мы переставили из спальни. В спальне сделали теплый белый, а здесь холодный. А до этого было наоборот. Так, ладно, мне вот это сейчас все нужно будет убрать. И вот здесь вот у меня, девочки, вот, черт ногу сломит. Разбираться в этом не буду. Я просто сейчас освобожу этот ящик. И блузочка хорошо лежит, да? Вообще класс. Было все нормально. Но почему-то сюда все что-то добавлялось. Вот даже элементарно ручки, чтобы они не брали. Ну, по выдаче. Потому что они же всегда теряются. В общем, я сейчас освобожу вот этот ящик и положу сюда лекарства. А вот это все положу в шкаф. Ну, тоже, я говорю, не буду организовывать сейчас ничего. Это повешу на вешалку. Вот тут футболка. Кстати, помните футболка белая в рубчик из Т-Декор? Я сказала, блин, я ошиблась. Я ее померила нормально. Она меня не обтягивает, как гусеницу, как я предполагала. И поэтому тоже надо будет ее повесить. А потом буду как-нибудь носить. Сварила щи. Мальчики, приятного аппетита. Мы сейчас с папой тоже сядем. Там он ковыряется в своих инструментах. Вкусно? Да. Горячо? Да? Ну, вроде уже остыло. И вот эта клееночка мне нравится. Она очень такая приятная на ощупь. Очень... И когда мне что-то нравится, мне хочется сразу тоже купить еще. Чтобы было про запас, мало ли не будет. А она недорогая совершенно. Поэтому хочется. Вам клееночка нравится, мальчики? Ну хорошо, все, кушать. Такая большая ложка работает. Слушай, другая ложка, я ее положила на грязную в посудомойке. Поменяйте ложками. Поменяешь?
Ну, а зачем тогда возмущаешься? Всего приятного аппетита. Сонные будут. Мне, чтобы время зря даром не терять, потому что Лёша как раз там разбирается, я не хочу одна есть. Ну, вернее, чтобы он один ел. Не хочу вместе поедим. Так, это кухонные полотенца. Это что относится к одежде. Девочки в очень хорошем состоянии. На самом деле, я даже не помню, что здесь. Потому что некуда было хранить, складировать. Поэтому, ну, здесь надо будет повесить. Так, ночнушка, искала ее. Тут бы, по идее, выбросить, но они мне так нравятся. Чехол от зонтика. Тоже искала. Зонтик в кровати. Чехол здесь. Помните? Кофта. Кофта. Спрашивали, Оксана, у тебя была кофта? Розовая, вот. Не помню, кто спрашивал. Полотенчики. Прованс. Обожаю. Но не знаю. Может быть, так оставлю для разнообразия. Лёшина пижама. Лёшина пижама. Вот это вот, я дорожу этой блузкой. Она у меня аккуратно лежала, но из-за того, что сюда все накладывалось. Защитные запасные насадки. Тоже, это уже к лекарствам относится. Тушь у меня фаберликовская. Слушайте, тушь фаберликовская хорошая, но у меня есть эйвоновская лучше, мне больше нравится. Хотя это тоже неплохая, но все-таки она мне больше нравится. Так, свечи. Хотела сказать, это Вика из Америки присылала. Недавно нашла еще одну пачку, стала пользоваться. И вон еще Викины салфетки. Сегодня искала ватные палочки. Ну, нашла как раз в аптечке. Колпаки с дня рождения. Сейчас кто-нибудь услышит, с какого дня рождения. Вот это здесь. Я знаю, что это здесь. Не даю в квартире играть. В снегу тоже. Бумеранг потеряется. О, одну наволочку знаю, где серая трикотажная, вторую не знала, где. Ну да, девочки, потому что никакой организации. Ну, зато разберемся. Жвачка из Америки. Я периодически отсюда беру, никому не даю, не показываю. Нашлась помада еще одна. Ну, я знала, что я заказывала. Я хотела посмотреть здесь и еще в одном месте. Марк, у меня как раз заканчивается эвелинская. Хорошая, девочки. Могу посоветовать. Рекомендовать. Так, помните? Кстати, можно будет сейчас одеть ее, эту наволочку. Как раз под стулья она подходит. Я знала, что она здесь. Ну, что-то я знала, что здесь. Оно же мне под руку попадалось, а что-то нет. Так, от небулайзера. Его тоже сюда надо будет поставить. Знаете, что хочу, к чему вот это использовать? Это я у мальчишек забрала. Тут что-то было такое. Бахилы. Бахилы туда положить. Постараюсь запихать и в сумку положить. Потому что у меня в кармашке лежат. Они вот так лежат, знаете, ну, хаотично. Все равно куда-то может пригодиться. Так. Носочки. Вот, Вика присылала, мне жалко было. Мне их было жалко, честно. Нет, по-моему, было 2 пачки. По-моему, мы одну израсходовали, и вот одна осталась. Так. Что здесь? Непонятно. Губочка. Вы понимаете, да, девочки? Часы. Знаете, с какого класса часы? С 9-го. Девчонки, с 9-го класса часы. Они мне так нравятся. Но я их не ношу, но они мне действительно нравятся. Золотые. Ну, вернее, нет, они не золотые. Возле золота лежали. Так, крючки. Просто в этот ящик никто не лазит. Здесь только я лазила и сюда что-то добавляла. Бенгальские огни. 2 штучки с Нового года. Кстати, вчера купила спрей дыши, сама сюда положила. В итоге позже не нашла его. Тоже вот, когда заболевают, я брызгаю им на майку, на подушку. Положила, в итоге вечером тут не вспомнила, где. И остатки было старого. Ну, все равно старое надо добивать. Поэтому... Так, циферка 4. Видимо, от Арсения. Ой, от Фединого дня рождения. Так, что там за драки? Мальчики, вас нельзя оставлять одних. Так, это вот мне надо Лешу спросить, что это такое. А вот это вот валялось на полу, я спрятала. И не знаю, чем они играют. Хотя играют, видела, что играют. Так, сейчас, короче говоря, что это? Федя, что случилось? О, Господи.
Сегодня хотела в фикс прайс ехать. Мальчишкам краски нужны закончились, и салфетки мне влажные нужны. Не знаю. Не знаю. Нет, они-то понятно, что не пойдут. Может, в машине бы посидели. Я могу одна, в принципе, доехать, но как-то мне одной вроде бы не хочется. Ну, своим ходом я имею в виду. Не то, что одной не хочется. Пойду я туда одна, даже если все вместе поедем. Так. Что вот туда за пуговка? Нафиг она мне нужна? Короче. Это зуб Арсения. У него выпал зуб сегодня. Вот. А это нет. Вообще, знаете, что думаю, девочки? Вот если оно будет просто вот так стоять здесь, будет как-то неупорядочено. Вот. Не влезет, наверное, да? А два больших сюда не встанут. Короче, не лезет, да? Просто очень удобно. Вот это место, это как раз здесь вот детская, сзади спальня, там кухня. И вот чтобы прийти, просто в одном месте брать. И это такая проходная, и здесь нет отопления. Здесь так свежо, вроде бы хорошо. И мне нравится. Мальчишки, можно потише? Пожалуйста. Они там уже поели. Мы сейчас с Лешей пойдем есть. Так, что делать? Вот эта вот косметичка, она мне нужна. Она такая дорожная, когда мы куда-то ездили раньше. Ну, ее вот можно туда убрать. Кстати, его никуда не убрать. Как же он был? Лежал? Ладно. Здесь у меня все, в принципе, упорядочено. Все вот. Аквамарис, наверное. Ладно, я не хочу здесь сейчас долго застревать. Они не будут брать лекарства, девочки. Они не... Так, спрей дыши. Как-то вот видите, надо будет в фикс-прайсе все-таки посмотреть. Я замерю вот этот размер и посмотрю, чтобы как-то покомпактнее это было. Один органайзер, второй может быть как-то. Но зато все будет в одном месте. Так. Это кухонная. И здесь буду хранить запасы ватных палочек и ватных дисков. Так, а куда я? Нормально будет. Мне прям нравится. Только вот мне не нравится, что оно разного размера. Я так и хотела сюда когда-то. Когда-то. Так, салфетки. Здесь. Жвачка пусть здесь. А, небулайзер у меня как раз, наверное, сюда встанет. Но если вот этот будет покороче, вот он точно сюда встанет. Он у меня сейчас в кровати лежит. Так, ватные палочки. Пусть пока так. Это от штор. Вот эти штучки, крючки. Пока так. Пока так. Как так, блин. Но мне вот эти вот, знаете, хотелось их куда-нибудь приспособить, чтобы они тоже по всей квартире не носились. Тушь с этим тоже положу пока сюда. Буду знать, что оно здесь. Тогда, чтобы не потерялось. Вот тоже, у меня бахилы есть. Вот можно было сейчас сразу взять их и сюда положить. А про это забудется, мне так кажется. Ладно, не буду. Вот куда вы свечки деваете, девочки? Вот у меня вот еще одна свечка. Федя как раз говорит: мам, свечка, куда? Ну, она тебе нужна? Мы же уже ею пользовались. Ну, блин, куда? Я не знаю. Я уже как 1000 раз у вас спрашиваю, мне никто не отвечает. Не делать здесь, конечно, вот этому всему, но пусть пока
Стакан, что ли? Слушайте, у меня есть вот такая штучка. Это для ручек и карандашей. Это мне в институте девочки дарили. Пока поставлю вот сюда. И вообще сюда какую-нибудь надо все равно ручку и блокнотик маленький. Если вот врачу звонишь или вообще для себя смотришь, ну, что-то записать быстренько надо. Очень удобно. Хоп-хоп, записал, не ищешь ничего. Пока. Все это потом с вами более, ну, лучше, я имею в виду, организуем. Главное, чтобы пока так. Вот тоже свечки со дня рождения. Я полочку на кухне сделаю. Так, от зубных щеток. Вообще, по идее, можно их вытащить. Они, вот смотрите, объема сколько занимают, да? А с другой стороны, стоит ли? Не буду пока. Главное мне все, чтобы было видно. Вот так. Не, надо органайзер. Мне сейчас Леша тоже сказал, вот он сейчас свои мелкие эти саморезики всякие, о, кашлянул, видите, складывал. Говорит, нужен еще один такой органайзер ему. Я говорю, ясно, ладно. Нужен, значит, нужен, чтобы не валялось это все. Ну, бенгальские огни. Я буду помнить, что они здесь, если понадобится. Не дело, конечно, так. Ну, пусть будет. У меня там еще на кухне кое-что стоит. Это я у них забрала, чтобы они не потеряли флешку. Так, часы. Это. Мои писульки, видимо. Ну, не знаю. Надо это разобрать. Все, остальное там оставляю. Там у меня получается спрей дыши, вот остатки, чтобы израсходовать. Нож по супрастин, вот для Арсения сегодня. И градусник. Все. Так вот, вроде бы, ну, вот это я потом подо что-нибудь задействую, вот эти контейнеры. Другие поставлю все-таки сюда. Все хорошо. Подошел, все наглядно видно. Освещение здесь картина будет. Ну, помните наша картина? И все будет хорошо. Так, хоть что-то сделал. Молодец. Так, это пока пусть здесь лежит. Пришла за телефоном, на зарядке стояла. Смотрите на нее, лежит красавица. Не могла ни заснять, ни показать. Девчуленька. Все, девочки. Поели, чая попила и уже спать хочу, не могу. Сегодня же говорю, день такой, знаете, не динамичный ни разу. Сейчас Леша поедет, скажите, наверное, за выключателем. Он поставил сейчас временно выключатель сюда. Ну, временный тот, который старый стоял. Он говорит, он по цвету не подходит, он, ну, надо более теплый. Вот. Возможно, снизит фикс прайс. Ну, там чисто влажные салфетки, бумажные не нужны. Краски детям, ну, чтобы завтра не тащиться. Сегодня я уж не поеду никуда. Вот. И брови не покрасила. Ну, еще время есть, еще покрашу. Еще не вечер. Вот, знаете что? Я чуть присела. Ну, смотрите, подушечка как смотрится. Это я просто наволочку пока положила. А обратная сторона у нее, то есть под стулья подходит. Вот этого много черного, мне кажется, да? А обратная сторона вот такая спокойная. То есть, в принципе, можно подушку перевернуть. Ну, ладно, пусть пока полежит. Федя говорит, мам, можно на эту подушку садиться, облокачиваться? Я говорю, можно. Это не подушка, это наволочка. В общем, Икея. Это у меня совсем небольшой заказик. И вообще изначально что планировалось? Почему я организовала этот заказ? Заказала, в общем, 2 кухонных шкафчика. Кухню меняю себе. 2 кухонных шкафчика навесных. Кнопксхульт. Да, девочки, я даже запомнила название. 40 сантиметров шириной. Это я их для чего? Над рабочей поверхностью у детей. Хочу одному 2 и другому 2. Глубина у них 31 сантиметр. Вроде бы многовато, если учесть то, что столешница 60, но я ее хочу 50 сделать. И они будут висеть, вот когда у Арсения будет стол стоять, тогда сбоку будешь заходить, получается
ну, как бы тяжеловато. Ну, я там хочу немножко обыграть, не знаю. Вот Леша сегодня один соберет, ну, может, я соберу, они как бы вот эти вот несложно будет мне собрать, чем, как мне он мне не доверил шкаф наш собирать, потому что он большой, говорит, не надо. Вот, и посмотрим, либо горизонтально его повесить временно, но я временно не хочу, я хочу уж сразу посмотреть, во-первых, на их качество, я же не знаю мебель киевскую, шкаф, вот который у нас пакс, а двери фардаль. Блин, что-то вот это фардаль пристал, он, мне кажется, не фардаль. Ну, ни разу. Ну, допустим, фардаль. На F. Вот. Мне кажется, что здесь двери такие же, сами фасады. Мне так кажется. Это был самый бюджетный шкафчик. И когда я его смотрела, он стоил еще бюджетней. Сейчас он стоит, допустим, он стоил 1300 и стал стоить 1400. Ну, думаю, ладно. Это самое дешевое. Я в Леруа смотрела, ну, готовые именно. Это самое дешевое получилось. Вот. Ну да, Ноксхульт. Не буду сейчас открывать. Кстати, Леша сказал, надо холодильник сюда поставить, а мне этот уголок очень нравится. Я же здесь сижу, комментарии ваши читаю под торшером. Сейчас я его просто не стала включать. Он говорит, надо сегодня поставить холодильник. С одной стороны, да, надо. Вот, любуюсь кухней. Да. И, значит, что? 2 шкафчика. По-моему, по 1400. То есть, получается, 2800. Посмотрю, как будет. Потому что мне тоже писали в комментариях, что, Оксана, не могла сама детали заказать, не могла то-то, то-то сделать. Могла. Ну, могла. И детям так и буду делать. Потому что мне вот даже этот Сергей, я не говорила цену. Ой, насчитал 2 стола и 2 навесных шкафа на 27 тысяч. Ну, то, что я хочу. Но это индивидуальный заказ. В принципе, ничего особенного. Единственное, что я ему сказала, что столешница будет, скорее всего, 38-я. Ну, мы 26-ю купили. Вот, потоньше. 27 тысяч. Я потом позвонила Косте. Костя посчитал. Получилось 25 200. Девочки, я считаю, что это очень дорого. Потом уже я сейчас попала в такую передрягу, поэтому я буду заказывать детали сама. Леша соберет. Тот стол кровати мы делали сами. Вот как раз таки я это и заказывала. Блин, рассчитывали все, и детали пилили, и Леша все собрал. Здесь могла кухню. Почему я этого не сделала? Потому что мне понравились фасады. Я не знаю, кто производитель этих фасадов. Ну, понятно, что он мне не сказал, и пришлось всю кухню заказывать. Вот. Лучше, вот где я могла бы сама заказать фасады, в каких местах, там фасады, на мой взгляд, гораздо хуже. Внешне даже выглядят. Что? Ничто? Ну, сесть. Ну, сядь. Просто ничего не трогай тогда. А ты что? Зуб потерял? Может, фея уже забрала? А зачем ты с ним ходил-то, я не понимаю? Я не ходила. Иди, ищи на кровати. Я на кровати уже все. Ну, сейчас я закончу, я поищу. Я буду говорить. А я его не буду открывать. Буду. К вечеру начинается. Иди. Или вот сюда, или вон туда. Я с тобой. А я вас приглашала? А что, нельзя? Я мысли потеряла. Ну, вроде договорила, да? Я снимаю, мы молчим, правильно? Не мешаем. В общем, шкафчики соберем, потом все покажу. Я хочу, чтобы они 2 вместе висели. Конечно, я теряю вот это пространство, то, что 2 ДСП, да, там 3 сантиметра, господи, 16, 3,2, ну 3 сантиметра теряю. Так бы можно было целиковую, но все равно я хочу перегородку. Ладно, но это в любом случае дешевле. Вот, ну не надо, пожалуйста. Так, хорошо, девочки. Значит, нож я вам показала, я уж одену очки, потому что я хочу посмотреть, кто там производитель. Блин, кто-то их заляпал. Ну, я кто? Вот так называется нож. Он стоил в районе 500 рублей. 2.08.21 года сделан. Нож универсальный. Ну, в общем, я показала, как он называется. Девочки, могу порекомендовать смело, потому что он реально, у него хороший захват, прорезиненная ручка. И мне кажется, его можно в посудомойке мыть. Вот он вот такой. Я сейчас хлеб резала, прям шух-шух-шух, так хорошо. И эта красотка пришла, смотрит.
сниматься не любит, а сама идет везде туда, где я снимаю. В общем, девочки, вот кто озадачен ножом, у меня есть большой нож. Подай, пожалуйста, большой, который в чехле. Фаберликовский. Он тоже, вот я им курицу разделываю, рыбу режу. Видишь его? Вот. Он удобный, он такой толстый, хороший, добротный. Ну, понятно, что если сыр отрезать, вообще не вариант, кстати, не надо сама. Вот такой вот он. Тот другой похуже, у него лезвие больно длинное, на мой взгляд. Вот этот, девочки, обратите внимание. Поставь обратно, ладно? Спасибо. Так, терка, девочки. Сейчас терка. Россия, производитель. Терка, Made in China, Россия. Непонятно. Сверху Чина, здесь Россия. В общем, хорошая терочка. Помыла я ее руками. Потому что что-то я как-то побоялась. Напишите мне. Ну, мне вы писали, что и говорили, что... Закрывай. Он не острый. Я, во-первых, его мыла в посудомойке, он быстро затупел. Ну, в общем, вот такая вот хорошая. Арсений, а вон ту терку с зеленой ручкой приготовь вон туда папе на мусорку. Вон там стоит терка, видишь? Вот, ее приготовь, там мусор, коробка из-под микроволновки. Леша повесил микроволновку в прихожую. Вы мне мешаете. Вот вы зачем сюда пришли? Мешать мне? Ну так а чего? Я сейчас так долго буду делать. Я хочу ее взять и покласть. Дальше. Я уже такая думала, обозначила для себя 5000 рублей бюджет. Ну, думаю, ладно, потрачусь, закажу то, что хотела. Короче, я еще, знаете, что сдала? Штору вот эту вот рулонную, не рулонную, а плисету эту. И у меня была в шкаф заказана штанга. Я ее тоже сдала. Мне кто-то написал, Марина С, по-моему, написала. Я тебя не понимаю, зачем штору заказывать, чтобы потом сдавать, если что, опять заказывать. Зачем? Объясню. Я хотела, когда она у меня лежит уже, ну, наверное, 2 месяца, не знаю, 1,5. Я хотела ее повесить и закрываться, вот тюль не вешать. Тюль повесила, пока я считаю, что штора не нужна. Там холодно, плюс там плита стоит, линолеум. Когда это все освободится, непонятно. Поэтому проще еще раз заказать, чем она будет лежать, дрягаться, непонятно вообще, использую я ее или нет. А потом у меня же мысль была на дачу, на окно, потому что где вот мы спим, да, там солнышко встает, сильно светло сразу становится. Я одеяльцем закрываю. Ну, в общем, хотя она, может, и не поможет. В общем, не знаю, нужна она мне или не нужна. Если нужно будет, я закажу. Заказала. В общем, это лента, которую нужно к шторам утюгом, чтобы штору укоротить длину, да. Знаете, почему я ее решила заказать? Мне показалось, что она будет качеством получше, вот эта паутинка. И я думаю, что да, она плотнее. Я покупала здесь 2 видов. Я понимаю, что вас раздражают кривые очки. Федя, давай, иди. Давай. Покупала 2 видов на метраж и подшивала. После стирки они как будто бы растворяются, и, в общем, пробелами у меня шторы получаются. Вот помните, в их комнате белые с собаками? Ну, короче, их подшивать смысла нет, потому что там, я же ее изначально, эту тесьму использовала, обрезано просто. Там, ну, не вариант подшивать. Надо 2 раза будет загибать. А вот это, мне кажется, оно будет поплотнее. Ну, в любом случае, попробую. Не помню, сколько стоит. Тоже вот это вот заказала, думала, надо, не надо. Но была акция, 300 рублей они стоят. Это тюль Лиль. Они у меня на даче есть, которые обрезаются, подшивать не надо. Я думаю, может, я на балкон все-таки повешу. Их 2 половины. Понимаете, из-за того, что их 2 половины, это удобно. Мне неудобно, если открыть окно, к примеру, да. Вот Леша открывает, и получается, что постоянно шторину эту хватает. А вот 2 они все-таки будут или отодвигают, а мне не нравится потом, как висит. В общем, купила вот эту тюль Лил. Чего, ты кашляешь? Положила, девочки. Так. Вот это я купила, потому что я захотела. Вот эти вот ведерки, горшочки, они как бы под фейку предназначены, но не шурши. Ладно? Меня вот эти посторонние звуки прям нервируют. Серьезно, всегда, везде. Когда кто-то вот так стучит чем-нибудь или шуршит. Я прямо в институте нервничала. Меня прям... Хотя многие вещи меня не раздражают. Вот это раздражает. Как Арсений говорит, вот когда по тарелке вилкой проводишь, у него аж мурашки. Меня это не напрягает. Напишите, кого напрягает. Тебя напрягает?
Вот, а у меня нет. В общем, 2 горшочка. Вот на их рабочей поверхности. Либо же все-таки там для карандашей или для чего-то, или, может быть, для фейки. Фейки, вот эти вот, которые травка, сама травка такая, знаменитая икеевская, мне не нравится. Я вот вчера, когда в Икею пришла, она там стоит на стеллаже, я ее в руках подержала, покрутила, не нравится. А там есть такой папоротник, типа папоротник, да? Он такой реалистичный. Мне вот он понравился. А фейка, ну не знаю почему. Хотя раньше, когда-то, когда я впервые ее увидела, может, я просто насмотрелась вот этого всего, что оно у многих. В общем, не знаю, захотела. У нас же, у них светильники стоят, ну вот такие, металлик. Короче, девочки, захотелось. Если что, это можно в шкафчик убрать. Или цветочек здесь будет на полочке, либо же что-то, ну, что-то такое будет. Или россыпью можно что-то туда кидать, то что... Ну, понимаете, да, часто чего-то копится, вот накидать в коробочку какую-то. Вот для этого. Они недорогие, но они мне так понравились. Лаконичные. Вот. И все, в принципе, кроме вот этой вот позиции. Вот это вот... кто это? У нас такая есть. 2 у нас таких есть. Емкость. О, емкость для хранения, наверное, да? 4 штуки я заказала. Да, по-моему, 4? 4. 69 рублей, объем 1,1 литр. Очень удобные. Вообще просто супер удобные. Я знаю, что есть прозрачные, с белыми крышками. Мне такой не надо. У них объем больше. Стоят они 200 с чем-то рублей. Вот это для меня самое то. Во-первых, дети у нас чай хранится, ну, в пакетиках здесь. Дети берут, спокойно рукой можно взять. Небольшая, непрозрачная, там, ну, то есть видно, что там, но в то же время меня, наоборот, вот это вот очень привлекает. Мне когда-то привозила, ну, 2 года назад, Лиза Коляпкина, дорогая тебе привет, привозила вот такие 2 штучки, и мне так нравится, я сюда соль насыплю в одну, чтобы хранение соли было. Потому что я пересыпаю, у меня есть круглый контейнер, а я вам сегодня показала молочник, это на каждый день. Потом я сюда таблетки для посудомойки положу. Потом ирискин корм положу. Вот, то есть они 69 рублей, пластик очень хороший. В посудомойке отлично моются. Блин, вот им цены нет. Ну, прямо 69 рублей я еще закажу. Просто, опять же, не хотела много. Мне надо сейчас организовать хранение круп. Вот рис, к примеру, да. Я открываю, пол пачки я варю, а другую половину мне надо куда-то пересыпать. То есть, получается, я сюда пересыплю. Мне больше объем не нужен. Очень удобно. Чешется горло? Ну, прям покашлять тебе хочется? Да? Ну, пойди покашляй. Обложил себя тебя. Зачем ты их достал-то? Не знаю. Не знаю. Я же их не буду не открывать ничего. Они же все одинаковые. Вот они. Видите? Да это пленка порвана. В общем, девочки, от души могу порекомендовать. 69 рублей. Крутые. Крутые. Рот-то прикрывай и иди куда-нибудь подальше покашляй, чтобы слышно не было. Я когда-то в фикс-прайсе покупала по 25 рублей с розовыми голубенькими крышечками. Слушайте, тоже хорошие. Они у меня есть, я их использую. Ну, понятно, что они вот розовые, хотя я самые нейтральные брала. Я их потом на дачу увезу. И у меня как раз там на даче шкафчики навесные висят. И полки там сделаны под них. Там шкафчики из дома. Вот, девочки. Классные. В общем, вот такой вот небольшой заказ. У меня получилось там на почти 5000. И у меня вычли 415 я заплатила. У меня вычли штангу и вычли вот эту штору. И еще чего-то не было, слушайте. Крышки для чехла, колпака для микроволновки. 99 рублей я могу, конечно, здесь купить. Ну, а с другой стороны... Почему не покупаю? Ну, может быть, он там поудобнее, потому что здесь я видела вот какие-то... Ну, мне показалось, что тот неудобнее брать будет. Ну, не знаю, 99 рублей, посмотрим. Но она все равно нужна, эта крышка. Вот. Ее не было. И чего-то еще не было с прошлого заказа. Так, этих нет. Органайзеров для журналов бумажных. Ну, они так у меня в заказе висят. Вот, ну, пусть висят. И вроде бы все. Ну, у меня есть в избранном добавленный. Я хочу очень один... Торшер, хотела сказать, светильник, мне там нравится. Да что такое, скажите? Я не знаю, как это убрать, девочки. Вот я не знаю. Вот кто знает, подскажите. Я просто не знаю, как это убрать. Это в камере. Именно, потому что в телефоне все, что происходит именно в телефоне, это все беззвучно.
Вот когда я включаю камеру, вот спустя какое-то время вот такая вот ерунда. Ладно, что? Ну, я все равно сейчас ничего пока давать не буду, а на ночь там уже опять супрастин и ножку. Вот, все тогда. Спасибо, что были с нами. Всем пока и до завтра. Сам выключит камеру, выключай. Пока. Пока. И, девочки, по скрипту немножко покажу многострадальную мою любимую кухню. В общем, все выглядит вот так. Не придираемся ни к чему, потому что она, естественно, еще не доделана. Даже ручки еще не стоят. Но все, на этом точно. Всем спасибо и всем пока. Всем пока.